день в Украине. Вы смотрите новости на БТБ. Здравствуйте. Президент Украины Петр Порошенко назвал основные события уходящего года. На своей странице в Фейсбуке глава государства разместил видеоролик, в котором они отражены. Петр Порошенко выделил победу революции достоинства, достижения украинских спортсменов, возрождение украинской армии, рекордный урожай зерновых, освобождение двух третей зоны АТО, подписание соглашения в ассоциации с ЕС, интеграцию в европейскую энергосистему, выборы в Верховную Раду и создание проевропейской коалиции. Все только начинается. Слава Украине, подписал видео Петр Порошенко. Гарантией разрешения украинского кризиса является единство Европы. Об этом сказала канцлер Германии Ангела Меркель в своем новогоднем телеобращении к нации. Европейцы сплотились как никогда и сообща защищают свои ценности и миропорядок. В то же время Германия стремится к достижению безопасности в Европе совместно с Россией, а не против нее. Канцлер подчеркнула, что Европа не намерена признавать право сильнейшего, а нарушение международных законов не может и не будет принято. Боевики на Донбассе продолжают провокации. С этой целью террористы 11 раз открывали огонь по позициям сил АТО. Сложная ситуация остается на Донецком направлении. Ночью дважды стрелкового оружия обстреляли Марьинку. Дважды террористы открывали гранатометный и минометный огонь по Донецкому аэропорту, селам Пески и Гранитное. Неспокойно было и на других направлениях. С гранатомета бандиты обстреляли шахту Пролетарскую на Луганщине. А из стрелкового оружия окрестности населенных пунктов Дебальцево и редко дуб. После 19 часов было зафиксировано ведение воздушной разведки с применением беспилотников вблизи населенного пункта Виноградная. В районе Мариуполя закрыты все блокпосты, кроме Гнутова. Это сделано временно, чтобы исключить возможность проникновения террористических групп на нашу территорию и обеспечить безопасность мирных жителей. Украинские воины продолжают уверенно удерживать и укреплять свои позиции и обеспечивать безопасность государства. Национальный банк Украины подвел итоги года. Главным достижением в НБУ считают отказ от фиксированного курса и начало глобальных реформ, среди которых новые правила для банков, в частности касательно рефинансирования и изменения валютно-денежной политики. И главное изменение самой структуры регулятора. Об итогах 2014 года и о планах на год грядущий в следующем материале. Валерия Гонтарева на встрече с журналистами резюмирует. 2014 год для НБУ, как и для страны в целом, был одним из самых сложных. Но все же мы справились. Страна в этом году пережила две волны девальвации. Первое удешевление гривны было объективным из-за дисбалансов, которые накапливались годами. Дефицит счета текущих операций в течение 2011-2013 годов достиг практически 9% ВВП страны. На искусственное поддержание курса 8 предшественники потратили свыше 23 миллиардов Валютных резервов. Было совершенно очевидно, что те накопленные дисбалансы совершенно искусственно поддерживаемый курс не давали нашей стране возможность развиваться не давали экспорту быть конкурентоспособным не давали развиваться нашему импортозамещению от чего мы сейчас как вы увидите очень страдаем еще в апреле в этом этого года нашим правительством вместе с национальным банком было принято совершенно обоснованное решение перейти на плавающий курс гривны. После революционного решения о переходе к плавающему курсу равновесный курс гривни составил 11,70 за доллар, поскольку счет торговых операций находился на сбалансированном уровне. Однако российская агрессия на Донбассе, последовавшая после аннексии Крыма, стала катализатором финансового кризиса в Украине. Разрушенная инфраструктура, остановка предприятий, имеющих экспортный потенциал и паника населения спровоцировали новую волну девальвации национальной валюты. Тогда Нацбанк был вынужден Нужен применять административные меры а также внедрить стабилизационные механизмы. Регулятор проводил валютные интервенции, необходимые для пополнения каз и удовлетворения спроса импортеров. А крупнейшего импортера компанию НАК «Нафтогаз» вывел с рынка через механизм прямой покупки валюты. То, что мы НАК «Нафтогазу» деньги продаем напрямую, а НАК «Нафтогаз» является самым крупным импортером в нашей стране, то весь платежный баланс говорит нам о том, что на валютном рынке у нас от таких операций без НАК «Нафтогаза» вообще должен быть быть профицит валюты. Как только паника заканчивается, вы понимаете, что предложение должно однозначно превышать спрос. Национальный банк на протяжении уходящего года практически был единственной поддержкой для госбюджета, поскольку возросшие в связи с кризисом и военными действиями расходы финансировать было некому. Кроме того, он был стал локомотивом реформ, начав радикальные преобразования не только в банковской системе, но и в собственной структуре. банки провели масштабную оптимизацию и начали избавляться от непрофильных активов. А банковскую систему начали очищать от неплатежеспособных и так называемых отмывочных финучреждений. С начала года регулятор вывел с рынка около трех десятков банков. Заявленные реформы позитивно оценили международные партнеры Украины. Как только мы двигаемся в правильном направлении, все международные организации нам не только подтверждают и продолжают существующую программу стендбай, но вы видели сейчас обсуждается действительно ну, очень существенное повышение помощи да, от всех наших международных организаций и доноров, что однозначно стабилизирует наш платежный баланс. Миссия Международного валютного фонда приедет в Украину уже 8 января. Валерия Гонтарева уверена, что Украина получит беспрецедентную поддержку в размере трех траншей. Более того, есть надежда, что программа «Стендбай» будет увеличена. Председатель НБУ убежден, Поддержка международных организаций и быстрые реформы создают предпосылки для стабилизации финансовой системы в 2015 году. Наталья Пругар, Даниэль Косаковский, Александр грыбань БТБ. С 1 января начнется оформление биометрических паспортов для выезда за границу. Об этом сообщили в Государственной миграционной службе. В обложку нового документа будет вмонтирован электронный чип и специальная отметка о его наличии. На чипе будет информация о владельце, записанная на страницах паспорта, а также биометрические данные. Оцифрованное изображение лица, подписи и отпечатки указательных пальцев в рук. Для оформления биометрического паспорта необходимо обращаться исключительно в подразделение миграционной службы Ездить в страны ЕС без вес украинцы смогут после принятия европейской стороной соответствующего решения. Ожидается, что оно может быть принято уже в мае следующего года. Следующий год для Украины будет не таким сложным, как уходящие. Таковы оптимистичные прогнозы дают астрологи и нумерологи. Хотя уточняют, проблемы все же будут. Среди них вооруженный конфликт на Донбассе, поставки газа, а также колебания гривни на валютном рынке. Наши корреспонденты изучили прогнозы на 2015. На графике астрологов 2014 год полностью в красных тонах. Поясняют, это все проблемы и невзгоды, которые обрушились на Украину в уходящем году. А вот синие – это гармоничные аспекты жизни страны, которые следует ожидать уже в следующем году. Астрологи сходятся во мнении – год козы будет лучше, чем уходящий год лошади. По словам астролога Валерия Московченко, уже в феврале следующего года можно ожидать затишье в войне на востоке Украины. Почнется легче, але будут там будет уже легче, но будут усиливаться диверсионные группы. Россия нас не оставит, потому что мы для нее враг номер один. Украина перечеркнула все надежды Великого Рейха российского. В планы Путина не входила такая оборона украинцев. Развязки вооруженного конфликта двух стран, по словам астрологов, можно ожидать не ранее, чем к осени. Октябрь, ноябрь 2015 года могут поставить окончательную точку или во всяком случае подвести нас э, к какому-то результату. Астрологи и нумерологи предостерегают. Расслабляться не стоит. Сложных моментов в 2015 году будет немало. Например, нашу страну ожидают проблемы с газом. 25 февраля 2015. 2015 года, я думаю, что остановятся поставки газа. Так что готовьтесь, покупайте электрообогреватели, потому что будут серьезные негативные изменения с газом и нефтью. С бензином будут проблемы. С газом и С бензином там тоже сюда будет. Что может порадовать украинцев, так это ближайшая весна. Европа с позитивом будет смотреть в сторону Украины. Поэтому нашей стране можно ожидать заграничных инвестиций. Придут сюда инвестиции. Придут к нам инвестиции, не переживайте. Думаю, в конце 2015 года, а может и в середине, откроется безвизовый режим. У нас есть гармоничный аспект, будет связан с финансами. То есть нам сулит этот аспект кредиты хорошие, суды, материальную помощь, поддержку мировой общественности. Но могу сказать, что где-то вот с июня, с июля, опять-таки по аспектам в карте Украины, Ситуация с финансами может быть достаточно напряженная, то есть не все так может быть просто, но опять-таки это процесс трансформации, он непростой и нам есть к чему двигаться и куда идти. Сейчас, говорят астрологи, наша страна переживает что-то похожее на перерождение и трансформацию. А в такие периоды всегда приходится нелегко. Часть экспертов сходятся во мнении, чем дальше от 2014-го, тем сильнее Украина будет расправлять крылья. Особенно благоприятным будет 2018-й. Татьяна Попова, Олег Пешаков, БТБ. Одними из первых Новый год встречают жители Японии. По местной традиции 31 декабря японцы идут в храмы, чтобы попросить у многочисленных богов и духов здоровья и удачи. В стране восходящего солнца очень популярен синтоизм, поэтому молиться одному богу не принято. Чтобы все задуманное в новом году исполнилось, надо сделать божествам щедрое подношение, воскурить благовоние и ударить в колокол, установленный при входе в храм. Ровно в полночь начнут звонить колокола. Ударов Должно быть ровно 108. Япония считают, что именно столько пороков у человека. С каждым ударом люди освобождаются от всего плохого, чтобы начать Новый год с чистой душой. Телеканал БТБ поздравляет всех наших зрителей с наступающим Новым годом, мира и добра в каждый дом.